Доброго дня. Ну що, приїхав наш потужний гранат до ліцею до якогось вручати нагороди. Та таке, дав в такой потужності надув тим ліцеїстам. лицеїста. В лицей приедет. Та в ліцей приїхав. Так. Ну а що, а біжишь нема, чем займаться. А коли йде війна? Та він полюбляет. Да. Даже в это время находит, школьникам заехать. Так, конечно. ти що, госнагороди там вручав? Школьникам за збор дронів. Я думаю, вербовал. Так, Ну і за шо, збор дронів. Тож дрони збирав, він теж вручав. Mm. Значить так, що казав. Каждая попытка починить Украину закончилась тем, что Украина отродилась. Это он деточкам та та рассказывал? Так. Внух и, еблан, и Ни одна империя не смогла Ей стереть за лица земли. Еблан. А что, кто-то пытался, я читал, вибачаюсь. придурок, что Украина была то с поляками, то с русскими, <laughs> то с теми, то с теми, ты идиот. Или тебе это тоже не преподавали? Бля. Не, не. Про Запорожскую Сич он ничего не знает, как не знает про все трагедии, там и прочее. Он в школе это не проходит с твоим правлением гандонским войны становится все меньше и меньше. Чего об этом головы не задумывались? Нет? Или он ни при чем не виноват? Не виноват? Кажи, все эти спробы заканчивались, знаешь чем? Mm -hmm. Распадом инших империй. Ну <свят> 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 Я вымчаюсь, конечно. Ну а что там с Рашкой Чебурашкой? Где она распалась, можно узнать? <свят> Ну такой дичь пихает, это вообще, представляешь? Да за последние, ой, тоже распалась. скажи, пожалуйста, да, Польша, рашка чебурашка как распалась? Режимы менялись, была империя российская, стала там СССР, потом стала Россия, независимое государство, Российская Федерация. Забрала какие-то земли что? у поляков. Что, скажи, да, кто-то у И поляков что-то собирал, кто-то у этим что-то отдавал. Кто где распался? Какая империя ну, хоть одна кажется, распалась? Ему надо преподавать. Да, да, историю. Да. Ну, ну он мощный, ну во всем разбирается. Ну специалист вообще. Ой, Вовочки, Вовочки, что с тобой робится? Да ты что? А в истории ведь потом же. Салют, империи все распались. Вот идиот, блядь, ёпт это кретина выбрали. Ну да, запорожские шказаки, с кем не ходили у того походы, всех все империи распадались. Распадали. Там да, все. Пошли все. на Польшу, там И переобулись. Всех побеждали. И особенно, когда пошли на Польшу, там переобулись в воздухе, пошли против русского царя. Там Сначала за русского потом царя, потом набор. за поляков, потом посередине вообще гоняли свою тему. Зарабатывали лавы. Нет, там все, все распадались, да. Речь Посполита рухнула, это, Российская империя из-за да, что интересно, когда ты хуило, шел баллотироваться, что тут вот это все Да, не, не пихал эту да. Что ты совершенно другое говорил? Что про какой там мир, какие-то колени Буду стоять на коллеге. Что ж ты, когда не балотишься, не кричал, что мы украинцы. Со всей империи рухнут. Со всеми начнем ебашиться. Мы самые крепкие. Самые потужные. Будем делать 10 миллионов триллионов дронов. Ты самый историк и так далее. И ты ни про что не знаешь, ни в чем ты не виноват. Ты не уехал, не сдался. Не лох. Дуже потужно, Володя, давай по всем лицеям. Ты мало ездишь, до лекарни заедет, до Ахмадеда поедешь лучше. До Ахмадеда. Кстати, хотят поляки, хотят там это самое наказание еще сделать сильнее. За по, УПА, по, за Бендеру, да, да, за популяризацию УПА. Да. Что там, может включишься сейчас поляков на А где, да. А что не моя ноты протеста? Ничего mm. не моя, а до Польши. Почему никто не отправляется? Да. Сиди, спить. Такие заявления. Это президент заявил, ничего себе. Он даже всем потом, по-моему, подал законопроект о том, чтобы уже тащить наказание за демонстрацию этого всего. Как у нас этот закон ваш есть про демонстрации символов СССР, наверное, будет аналогичный про УПА в Польше. Че молчим? Не бегаем там, не кричим, не верещим. А? Все нормально, то есть в Польше другие стандарты для украинцев или как? Ладно, Володька, потужно, давай, гоняй по всем лицеям. Больше чем заняться нечем сейчас. Не, ему еще есть чем заняться. Там канадцы сейчас говорят, что этот пидоренуш э, с этими гандонами канадскими. Там что-то допизделся. Что, что сейчас... педрито? Да, педрито. И тяжело <с документы дают нашим людям. А, так это нормальная схема. Кто это? Макрон. Макрон. Все, включаемся. Ну давай, Вовчик. Вперед.